Папа, а кто стучит за стенкой? А кто стучит за стенкой? А кто стучит за стенкой? Мне 32 года. В прошлом я программист. Сейчас работаю трубочистом в ДС. Да, натурально трубочистом. Обычно для всех новость, что такая профессия еще существует. Название конторы я писать здесь не буду. Их даже в ДС не так много. Всего в конторе 9 человек, 3 бригады по 2. Шеф вменяемый вполне мужик. Бухгалтерша и то ли зам, то ли секретарь, я так и не понял, что точно делает этот хлыщ, кроме как ищет клиентов, звонит и ведет группы в соцсетях. Имеем небольшой, но стабильный гешефт. Занимаемся монтажом и обслуживанием дымоходов для каминов и бойлерных вент-конструкций в офисах, здоровенных койлов в торговых центрах, ну и, конечно же, чистим те самые дымоходы. И не надо шуточек про дымоходы, уже не весело, но теперь сама история. Извините, что будет коротко, нервы не железные. К нам обратился мужик с жалобой на постоянные предметы в вентканале. Чтобы вы понимали, вентканал есть в каждом подъезде. Вертикальная шахта немалого сечения, идущая с первого этажа и кончающаяся на крыше. Такими с мужиком-клиентом история была такая, что его малой сын и жена говорили, что по ночам что-то стучит им в стену. Сперва грешили на поехавших соседей, но нет, их в то время вообще не было в квартире. Мужик простучал стенку и смекнул, что что-то долбит ему из вентиляционной шахты. Малой его так и спрашивал, кто, мол, там стучит за стеной. Ссаться начал по ночам или еще что. Короче, мужик нашел нас и вызвал. На первичный осмотр приехал я один. Я с ним и говорил. Вообще бригада меньше, чем из 2 по ТБ состоять не может, но первичный можно и одному. Если вы решили, что вот она крепота, то разочарую. Ситуация достаточно обычная. В шахте может оказаться что угодно, вплоть до кошки или голубя. Всякий мусор, тряпки, пакеты и так далее. Обычное дело, а стучало оно и днем, просто днем шумно и не слышно. В общем, травил я себе кабель потихоньку, посматривал на экран. Точно на уровне 7 этажа я остановился, но там не было ничего, кроме этой самой Ничто не зацепилось, болтаясь за провод или арматуру. Ничего такого. Подумал еще тогда, помню, про то, какие споры эта растительность может распространять по всему дому. Стал спускаться и заметил, что со стенкой шахты что-то не так. Вернулся назад. Вот стою на крыше в своей робе, держу кабель, смотрю в сторону на ноутбук и натурально охуеваю. На бетонной стене общей шахты на уровне квартиры клиента, покрытые плесенью, но все равно отчетливые выбоины, царапины, недоковыренные дырочки какие-то. Полное ощущение, что кто-то очень долго лез сквозь железобетон и успешно лез. Я вижу арматуру, а сами углубления глубиной сантиметров 5-6. Сама стенка не намного толще. Здесь я занервничал. Да, но болезненным мистицизмом отродясь не страдал. Да и не пацан уже. Может, при строительстве обкололи бетон, а плесень лезет из чьей-нибудь кладовки в подвале, где 3 мешка картошки на год забыли. В общем, стал опускать камеру дальше, решив дойти до низа. Длина кабеля позволяла, конечно, и так оно и оказалось. На 5 этаже уже все стены шахты были в толстом слое плесени. Старался как мог не изгвоздать привод. На уровне 3-го этажа из темноты, на границе видимости, на меня уставилось безглазое белое лицо. Это было похоже на неподвижную маску из фаянса, смотревшую прямо в объектив. На месте глазниц черные дырки. Вообще не видно ничего. От внезапности я на долю секунды опустил кабель, и он соскользнул в метр вниз под собственным весом. Картинка на мониторе прыгнула вперед прямо к белому лицу. Ничего все равно не увидел, только эту маску и темноту за ней. Но когда я тут же крепко схватил кабель, лицо стало приближаться само. Матерясь от ужаса, я как мог быстро вытягивал кабель, уставившись на монитор выпученными глазами. Взмок насквозь холодным потом. Стало тошнить. Неподвижное лицо то пропадало в темноте, то оказывалось близко к камере. Оно преследовало светящуюся камеру
и оно, как я понял, в один момент добралось до крыши. Клянусь, я уже слышал из отверстия шорох и хлюпанье, с которым оно перемещалось там внизу. Кажется, уже даже не матерясь, а поскуливая, как побитая собака, я на автомате наступил на шнур, нагнулся, подобрал гирю и бросил ее в шахту. Гиря мягко ударилась об эту тварь и сшибла ее вниз. Это я понял потому, как разматывался трос, но шорох и хлюпанье прекратились. Какое-то время у меня ушло на то, чтобы выбрать весь кабель целиком. На мониторе было пусто. Когда камера вылетела из трубы, я потерял равновесие и ударился спиной о перила крыши, чуть не упал. Затем выбрал трос гирей. Вся гиря была в том черном, типа отработанного моторного обтера крышу, штаны спецовки, покидал все добро в сумку и сбежал. Поехал сразу домой.